Я не займу много вашего времени, потому что намеренно собиралась так, чтобы это звучание мое было по делу, так как в последнее время у очень многих поднялось очередное наше отлеты из тела, вылеты в страх, в суету. Снова просто уже даже, я понимаю, наш ментал уже даже не воспринимает никакую теорию, никакие объяснения. Это очередные своего рода костыли и подкормка того, что уже давно не служит. И сейчас у меня на данный момент есть большая глубокая борьба сама с собой, потому что, с одной стороны, я иду в прошлый опыт, с другой стороны, а почему бы и нет? Расскажу какой. Более года назад, почти 2, я в своем канале очень часто проводила открытые погружения. Я приглашала людей через YouTube, либо просто в своем канале писала о том, что кто хочет погрузиться, допустим, в глаза, то на протяжении недели я буду каждый день размещать маленькое упражнение, либо текст, либо рекомендовать книгу именно по этой теме. И потом в конце недели, в принципе, я просто предлагала отблагодарить меня обратной связью, либо, если у кого-то есть возможность и желание, финансово. И так я прожила с вами, теми, кто действительно помнит из моего канала, очень много разных погружений. Мы погружались в сердце через упражнения специальные для слушания сердца. Были невероятные глубинные медитации и слушание звука, и пропускание звука в сердце. Почему я про сердце говорю сейчас так много, вы поймете. Также мы погружались в таз, погружались в радость, погружались в состояние, погружались в благодарность. Куда мы только не погружались. И мне очень нравится этот формат, но постепенно я ощущала, и вы были к этому готовы, чтобы не делать это открыто, а собираться в закрытом чате для того, чтобы мы действительно работали закрытой группой тех, кто в этом, кто откликнулся. И в конце я стала еще даже предлагать созвоны для того, чтобы поделиться о своих озарениях, о своих вдруг неожиданных разворотах событий. Это оказалось очень важным вообще таким опытом для меня лично самой. Я росла как практик, я росла как человек, который открывается этому миру, и мне казалось, что ну вот, формат закрытых групп, собирать людей для групповых каких-то занятий — это прям моё, мне это прям очень нравится. Но последнее время, не работает. Это не работает. Мы не собираемся, мы слишком заняты шумом, мы куда-то спешим, мы куда-то торопимся. Группы, уже даже сам формат групп, он уже отваливается, курсы отваливаются. Более того, у меня никогда не было никаких курсов, но отчасти всегда приглашение объединиться в группу считывается, как будто я сейчас буду какой-то курс проходить. И здесь вновь мне машет мой прежний опыт о том, что проведи открыто. И я искренне приглашаю вас в свой канал Воли. Если вы это видео смотрите в "Ютубе", не в канале Воли, то, пожалуйста, подписывайтесь в "Телеграме" и "ВКонтакте". На этих двух площадках, да, скорее всего, "ВКонтакте". Каждый день на протяжении недели я буду что-то писать. И тема у нас неожиданно. Хотелось бы, конечно, тряску и радость, но, честно, в это чуть позже. Мы все, знаете, от чего отлетели? От стука сердца и чувствования живым. И знаете, почему у меня в руке вот этот инструмент? Вы же знаете, как он называется, да? Постоянно путаем и забываем последовательность букв. А у меня, так как есть еще склонность к дислексии, стетоскоп. Это тот прибор, который завораживал меня в детстве, потому что я с детства мечтала быть врачом, но так получилось, что склонности математические у меня особенные, и инженерное мышление просто невероятное. И вот я сейчас соединяю все в одном, и здравоохранение, и свое математическое, логическое, аналитическое мышление.
И я давно мечтала провести этот эксперимент. И если раньше всегда из самых тяжелых моих личных этапов меня вытягивало одно просыпание утром, я ложила руку на сердце и слушала. Снова потом проваливалась на минуту-две в сон, снова просыпалась, снова искала, где сердце. И я не спешила, даже если меня уже ждут на кухне и разносят кухню в пух и прах, потому что мамы нету. Я все равно находила ту минуту, чтобы найти стук сердца, была с ним хотя бы несколько секунд, дышала и шла в день. И это происходило каждый день. И я замечала, как через месяц, через какое-то продолжительное время действительно все становилось на более благоприятное для меня, более спокойное. Я видела красоту разворотов. Я успокаивалась. Какая-то часть меня, которая очень испугалась, она успокаивалась, потому что было прикосновение к живому. Я возвращалась к жизни. И про это я хочу писать. Про это я буду писать всю неделю. А будут, возможно, какие-то небольшие статьи, мои зарисовки. Но будет одно самое важное действие. Одно то не будет никаких упражнений каждый день, которые надо включать в видео и повторять. Нет, сейчас это не работает. Сейчас работает слушание сердца. И я хочу открыть пространство в своем канале, пригласить вас в свой канал. Просто доверьтесь мне. Каждый день будет напоминание с самого утра о том, что послушай, замедлись. И это сообщение, возможно, в какой-то момент сыграет. И, возможно, не утром, а, возможно, в обед, а, возможно, когда будете засыпать. Что, кстати, очень ценно также утром, когда просыпаемся и когда засыпаем. Слушать сердце. И пойти со мной в этот эксперимент, который я прям лично очень хотела. Но я буду со стетоскопом, потому что я прям хотела слушать сердце. Я его уже давно научилась ощущать своими руками. Я ощущаю его даже так, без рук. Я сейчас чувствую, как оно бьется. У меня это уже развито. Чувство жизни во мне уже нейронные дорожки так выстроены. Я про это не могу забыть и развеять, потому что я очень давно уже в этой практике. Дело только в том, что я каждый день это практикую. Вот и весь секрет. Просто нужно практиковать. Нужно не бояться. И пусть я для вас буду как подтверждение того, что ежедневная практика вот к этому приводит. И я не скажу, что моя жизнь ежедневно в радости, она живая. Мы каждый день живой. Я каждый день принимаю решения. Я каждый день злюсь, расстраиваюсь, чего-то боюсь. Переживаю весь спектр эмоций. Но я чувствую сердце. И меня это не делает, уже не вызывает той волны слез, как это было ранее. И, возможно, через это нам стоит всем сейчас пройти. Я буду той самой рукой поддержки, потому что сама лично через это неоднократно проходила. Сейчас все подуспокоилось. Стетоскоп — это очень хороший способ слушать прямо напрямую. Если у вас есть возможность, то приобретите, подготовьтесь к понедельнику и прям будем слушать. От меня будут лишь только напоминания, только лишь поддержка. Никакой диктовки, как правильно, не будет. Я уже давно от этого не то что отказалась, я это никогда не использовала, а сейчас я с гордостью говорю и рассказываю о том, что я это не применяю. Уж поверьте, вы у меня не встретите того контента, где я буду говорить, как правильно, потому что я вновь и вновь вам буду повторять, что это ваша жизнь. И мне очень интересно, как правильно у вас, расскажите. И кому-то подойдет стетоскоп, кому-то подойдет слушать руками. Кто-то, возможно, найдет приложение. Кто-то на телефонах есть уже такие приложения, которые могут звучать. Но мне не подходит. Дело в том, что в моей жизни и так много технологий. Я инженер-программист по образованию, и я эти технологии прям создавала из самых-самых низов. Я знаю все эти коды, и я с ними взаимодействую чуточку по-другому. Если есть возможность убрать технологии и чувствовать
Даже эта технология, но мне это интересно, потому что этим я еще не пробовала. Кто-то может слушать пульс, если не слышит сердце. Пульс вы найдете. Контакт с собой. Мы вернем это чувство, очень тонкое ощущение, что я живое существо, я живой, я живой. Следующим этапом там раскрывается такая глубина уважения и радости к своему телу, потому что это оно дышит, это сердце дышит. Далее вы будете чувствовать, как жизнь проходит в это сердце и дает вам возможность дышать, пульсировать. Вы начнете чувствовать стопы, ладони, пульсацию в ладонях, в кончике носа, даже в районе третьего глаза. Я уже молчу про виски. Вы можете слушать, как бьется сердце в мошке вашего уха. Это невероятное ощущение. Именно в этот эксперимент я вас приглашаю. Именно это погружение будет. Что там будет? Мне диктуют. Но в любом случае я вам обещаю, не ждите там, где я буду диктовать, как правильно. Я буду участвовать неделю как человек, напоминающий вам о том, что давайте послушаем сердце, и приглашающий вас в диалог, в рассуждение, в поделиться, рассказать о себе, возможно, помолчать, почитать других. Но я искренне и очень прошу вас, пишите. Если есть отклик, пишите, не останавливайте себя, находите секундочку, записывайте даже голосовые сообщения, можно. Дело в том, что я каждый раз замечаю, что мы зажигаемся друг от друга. Мы возвращаемся к жизни, когда рядом появляется другой человек. В одиночестве мы проваливаемся все глубже и глубже. Нам всегда нужны еще другие. И это очень важно. Donation за участие я буду счастлива и рада, правда, потому что энергообмен никто не отменял. Это для меня самая трепетная и очень важная часть. Если хотите уже в самом начале как-то поддержать меня, вообще все открыто, все можно. Если в конце, когда все пройдет, также приветствуется. Ваша обратная связь, ваши глаза, ваш донейшн — это для меня невероятные силы, поддержка для меня. Именно так мы и энергообменяемся. Получается очень красивый танец поддержки, правда? Мы здесь друг для друга. И я каждый раз в этом убеждаюсь. Ну что ж, оставайтесь на связи. Пусть канал Воля эту неделю, начиная с 10 числа, у нас 10 число — это понедельник, будет всегда открыт, каждый день. Вспоминайте, дышите сердцем. Я вас беру за ручку и буду вести. Вы рядом со мной, я рядом с вами. Обнимаю и благодарю вас за вас. Будем вместе.